Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, президент Одеського фестивалю, тобто такий топ-топ, топ, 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 топ-менеджер -топ одеського фестивалю. Скажіть, будь ласка, яким чином і чи буде реагувати програма вашого фестивалю і сам взагалі формат фестивалю на те, що відбулося в країні? Спасибо. Ну, хочу сказати, що все-таки одеський міжнародний кінофестиваль в этом году, п'ятий юбилейний рік. состоится. Состоится с 11 по 19 июля в Одессе и все 9 дней пройдет. В течение 9 дней мы покажем порядка 100 картин, которые мы привезли со всех кинофорумов мира. И в этом году будут некоторые изменения в программе, конечно. То есть полноценный останется международный конкурс, 12 конкурсных фильмов в международной конкурсной программе. Будет очень мощная программа и украинского национального конкурса. Мы получили 128 заявок в этом году на украинский национальный конкурс, 20 полных метров и остальные фильмы – это короткий метр. В этом году впервые мы будем показывать и два анимационных фильма. Такого не было до этого, с 2012 года. Так что это тоже новое в этой программе. Кстати, важно сказать, что, видимо, к пятилетнему юбилею Одесского международного кинофестиваля два украинских фильма будут в основной международной конкурсной программе. Это фильм «Поводырь», режиссера Олеся Санина, попал в международную конкурсную программу. И э, фильм «Моя русалка», «Моя Лори Ляй» на Джаджадзе, который полностью, сто процентов снимался в Одессе. Э, кстати, эти два фильма мы вели, по сути, э, с самого начала они участвовали в «Work in Progress», э, прошли, по сути, все этапы презентации в рамках Одесского международного кинофестиваля. То есть это значит, что площадка, фестивальная площадка работает в продвижении украинского кинематографа. И происходят чудеса, то есть приезжают маститые режиссеры, такие как Нана Джаджаза, снимают фильмы в Одессе то есть кинопроизводство работает. И очень сильная внеконкурсная программа. Это фестиваль фестивалей, там более 9 картин, которые прошли с наградами на международные кинофорумы, галопремьеры, специальные показы. И специально в этом году, понимая сложность ситуации, в которой находится Украина сегодня, мы сделали особую программу, такой особый взгляд на роль гражданского общества. Программа называется «Пусть в свободе». Ключевым фильмом этой программы будет фильм «Майдан» Сергея Лозницы, который участвовал в специальном показе Канского кинофестиваля 2014 года и произвел очень такой мощный фурор и привлек особое внимание медиа, всех международных медиа. Был показан там и будет показан в рамках Одесского международного кинофестиваля В програмі особи взгляд, програма гражданській на ролі громадянського гр... гр... общества. На ще інші цікаві фільми там не лише лозницю будуть показувати, так само покажуть фільм про нас я знаю про Потірают в Росії, так само про «Ксамитову революцію будуть фільми. Тобто це не лише там одноразово повідомлення про... на Майдане в Украине, а там глобальных, правильно? Да, да, там будет участвовать на сегодня 6 фильмов, возможно, будет еще больше. Пока мы анонсировали 6 картин, это и Чехия, Швейцария, это более широкая это фильм из России, фильм из Египта. Это более широкий взгляд на роль человека, в об обществе, вообще на роль гражданского общества. Мы хотели бы тему раскрыть более широко, пригласили режиссеров, которые сами представят свои картины, и будет открыта более широкая дискуссия после каждого фильма. Я думаю, что это будет очень полезно. И особая такая фишка этой программы в том, что все фильмы этой программы будут бесплатны для посещения. То есть они будут абсолютно бесплатны для всех желающих приобщиться к этой программе. А, до речі, якщо когось цікавить програма фестивалю детальніше, ми так просто назвали назву фільмів, режисерів, якихось згадуємо, якихось ні, але в будь-якому випадку можете зайти на сайт просто міжнародного Одеського фестивалю, подивитись детальну програму, обрати що цікаве саме вам. Наголошую, саме ця програма присвячена е, революційним подіям в Україні і не тільки е, або навколо революційним подіям. Так само там е, ну посеред не зовсім всі революція в Росії трапилася. Так лише лише в інтернет-сфері відбулася вона. Можете подивитися, просто ознайомитися з програмою фестивалю на сайті. Ми розуміємо, що говорити про кіно в умовах, коли ну, в країні триває збройний конфлікт до цього півроку. А люди фактично воювали там за власні права, Це так само в форматі збройному відбувалось майже а робити в цей час кіно насправді дуже, дуже складно, і говорити людям про кіно не менш складно влаштовувати такого масштабу подію. Як вам вдалося насправді? Это на самом деле очень сложно. Сложно еще потому, что все наши коллеги, гости, все те, кто четыре года уже был с фестивалем, они на самом деле смотрят все, что происходит в телевизоре сегодня. Читают медиа, читают первые полосы газеты. И Украина сегодня не сходит с первых полос газет и с экранов телевизоров. И в этой ситуации достаточно сложно приглашать и убеждать приезжать к нам. Мы столкнулись с очень непростой задачей, но, но есть одно но – это большая поддержка кинолюбителей, тех, кто уже давно с фестивалем, тех, кто уже оказывает нам огромную поддержку и помощь. Да, в первую очередь, кинозрители, которых на прошлый год уже было 115 тысяч, тех, кто поддержал фестиваль, тех, кто был с фестивалем еще на 2013 год. Я надеюсь, что в этом году у нас будет могущая кучка кинолюбителей нас станет еще больше. И э, самое само, само, международное киносообщество протянуло руку на э, поддержке кинофестивальному движению в Украине. И сам факт того, что все ведущие э, директора и президенты э, кинофестивального движения, начиная с Каннского кинофестиваля, Терефримо, э, Венецианский кинофестиваль, Санденс, Торонто, все самые знаковые, яркие кинофестивали мира стали подписантами э, в пользу поддержки кинофестивального движения в Украине. Не обратили к нам э, с просьбой, предложением обязательно, э, во что бы это ни стало, то есть, конечно, если не будет каких-то форс-мажорных э, ситуаций в Одессе, провести фестиваль. Э, Uh, — ну, ну, Слава Богу, что вода, за раз Слава Богу, в что вы... — Да-да-да. Провести, как... чтобы это не стало, mm -hmm. потому что это очень важно для поддержания не только духа а сплочения а, все, всех украинцев и международного сообщества, потому что Одесса и Одесский международный кинофестиваль уже занял свое уверенное место как важной точки сборки для кинофестивальщиков и любителей кинофестивального движения в мире, но также имеет очень яркую такую точку сборки для развития киноиндустрии Украины, потому что параллельно проходит не только международный конкурс, с 2012 года проходит украинский национальный конкурс, и вы наверняка знаете, что мы начинали практически с нулевой точки, когда а, в Украине мало было фильмов, то есть их можно было на пальцах одной руки сосчитать фильмы, которые можно было включить а, в украинский национальный конкурс, а сегодня это уже стало явлением. То есть сегодня мы получили 128 заявок, о которых я уже говорила уже мало чего выбрать. Мы уже имели еще выбирать 128 заявок и качество этих фильмов э, просто удивляет. То есть качество удивляет и не стыдно эти фильмы показывать. Более того, пошло обратное движение. То есть к нам стали приезжать международные кинофонды. Если я начну перечислять а, международные фонды, которые приезжают к нам, которые готовы а, финансировать украинское кино, это а, German Films, это Median Board, это Brandenburg Films, это CNC, это Польский Институт. Это все фонды, которые имеют деньги и средства, и квоты, которые на поддержку украинского кинематографа, которая готовы отсматривать молодые талантливые команды, финансировать их, участвовать в пищингах, и на то, что сегодня денег нету. А та хорошая инициатива, которая стартовала, когда были 100 миллионов выделены на развитие, и поддержку, она возымела свое позитивное действие. То есть этот процесс, старт был положен. Сегодня денег нету по понятным причинам, все деньги на а, поддержку, ну то есть то ситуация, которая сложилась сегодня, это понятно. Но они готовы вкладывать деньги уже просто в талантливые команды, которые э, готовы представить свои проекты в рамках фичинга, в рамках working progress и вкладывать деньги просто на коммерческих условиях. То есть фестиваль может стать фактически такой майданчиком для стартап-инкубаторов киношек? Абсолютно точно. То есть фестиваль является этой площадкой для стартап-инкубаторов. Потому что даже фильм, э, фильмы э, режиссеров, которые уже прошли через working progress, через фичинги working progress, они уже были поддержаны. Это фильмы Паранжарова, фильм Сенцова, к сожалению которые столкнулись сейчас с ужасной ситуация, о которых мы поговорим, наверное, или э, фильмы, э, которые получили уже премии, проходили фильм э, Тихого и другие, то есть они нашли уже поддержку финансовую и были представлены даже в конкурсах, в конкурсных программах в других фестивалей. Это все фильмы, которые прошли через эту инкубацию определенную через поддержку западных фондов и это уже то есть, ну, то есть, тот, тот уже хороший позитивный опыт, который состоялся, так что они могут быть хорошим примером вот и нетворкинга международного с участием западных фондов поэтому мы приглашаем еще вторую часть как бы западного западных наших гостей партнеров это отборщики международных фестивалей которые присматриваются к нашим молодым и талантливым кинематографистам присматриваются к тем на кого можно делать наставку и они тоже все будут отборщики ведущих фестивалей которые будут все у нас как гости это тоже вот создает эту полезную среду для общения с которые складываются, в общем, тот нетворк, а uh, который очень полезен нашим молодым кинематографистам для того, чтобы сегодня познакомиться на фестивале, а завтра, а получить связь с людьми в своих кругах, с пяти существ, которые сколько в нашей стране за последний час стало людей, які почали займатися на тому чи іншому рівні кіно, зацікавились цим цим меседжем, забезпечило собі повну аудиторію уже на цей фестиваль. Е uh, ми розуміємо, що, ну, є складнощі, зрозуміло, якісь певні, але нам ну, треба донести до людей меседж перш за специфічного цього року на фестивалі. Аля, ну ви вже багато чого окреслили по друге. Ну є якісь родзинки в програмі. Зрозуміло, навіть просто подивившись на сайт. Там я не мав навіть можливості повністю проглянути програму, але вже кілька для себе особисто якихось речей, які ну пропустити пропускати, не варто було б поміти. в чим ви хотіли похвалитися, виділити окремо в програмі те, чого ну так, якийсь певний рівень, чого ви не мали раніше. какие то возможно, Но... какие -то фильмы, возможно, то, что для вы для себя просто так обозначает. А учитывая сложности с финансированием, конечно, в этом году мы кардинально урезали бюджет и сложили в этом году уже так сказать, народный фестиваль, потому что а, народный фестиваль это потому что, то есть в этом году большая часть бюджета сложена уже, скажем так, из услуг и сервисов каких-то, ну то есть когда все помогали, чем могли, потому что бюджет бюджета не закрыт за прошлый год, то есть мы не получили финансирование, не получили его в этом году, поэтому полагались на наших партнеров, спонсоров, всех, кто помогал, чем может. Но в основном, понимая, как бы из большой любви к фестивалю, из большой любви к кино и к тому, что просто это нужно делать, потому что, в первую очередь, поддержать украинский национальный конкурс. Более того, новость еще такая, что мы вышли на краудфандинговую платформу Индиговую и собрали деньги в поддержку украинского национального конкурса, деньги, которые пойдут на украинский национальный конкурс, на его организацию, выплаты призов победителям украинского национального конкурса. А также в этом году мы ввели новую премию в Украинском национальном конкурсе за лучшую актерскую работу. Это третья премия. Это тоже очень приятно, потому что в этом году, несмотря на а, тяжелый год, все-таки это юбилейный год для Одесского международного кинофестиваля. И приятно, что эта премия стартует именно в пятый юбилейный год. Вот. Ну а стандарты фестиваля останутся. Единственное, что перейдет площадка, а летняя киношкола, она теперь будет находиться на Одесской киностудии. То есть хочется, чтобы она вернулась все-таки в свой альма Это Одесская киностудия ассоциируется все-таки с летней киношколой и местом, где должны в общем, собираться молодые кинематографисты. То есть там они будут заживут своей жизнью. Там будет целая отдельная программа, каждый час будет расписан, и туда очень часто сбегают наши все гости и те, кто приезжают на, Одесскую, на Одесский международный кинофестиваль, потому что там очень живо интересно, и очень многие гости проводят там время, мастер-классы и какие-то особые новые активности, ну, то есть неожиданно для нас, о которых мы даже не знали и не планировали, а там происходит в общем то своя интересная жизнь на, в летней киношколе. Так что теперь летняя киношкола будет находиться на Одесской киностудии. Еще по трапу туда и можно? Да, еще можно. Можно, но условием одним является это необходимо купить абонемент «Вездеход», который мы продлили в этом году до 1 июля. Цену мы не повышали и на курс гривны мы это еще никак не корректировали. Поэтому до 1 июля по 745 гривен еще можно купить на сайте off.com.ua абонемент «Вездеход» на все 9 дней фестиваля и потом можно будет приобрести за символическую цену место в палаточном городке на Одесской киностудии, прямо возле моря на Французском бульваре, за 300 гривен. Осталось там буквально небольшое количество мест, так что кто хочет, торопитесь, там будет очень, на самом деле, интересно. Это один такой момент, ну и стандарты нашей программы будут выдержаны, это самое, как бы сказать, такое дорогостоящее удовольствие и а, самые яркие такие фишки Одесского международного кинофестиваля, это второй день, 12 июля, а, это на потем Лестницы, когда мы строим огромный мега ОПНР кинотеатр 100 квадратных метров на 15 тысяч человек, показ, ретроспективу немого, немого фильма Альфреда Хичкока «Шантаж». Очень такое характерное название в духе сегодняшнего времени. Фильм, который нужно обязательно посмотреть, потому что это редкая немая копия, благодаря сотрудничеству с Британским киноинститутом. Кстати, они сами прилетят в Украину, в Одессу, будут представлять этот фильм, потому что он такой особый и редкий, и его очень сложно было достаточно реставрировать. Там в 10-й минуте будет появляться сам Альфред Хичкок. Они много интересных моментов укажут в презентации этого фильма, на которые нужно будет обратить внимание. Это такое якорное явление Одесского международного кинофестиваля, когда на второй день мы делаем вот такой вот ретроспективы в сопровождении. Одесского симфонического оркестра Одесской, Одесской, Одесского оперного театра. Приглашаем всех, кто будет в Одессе в это время. Это абсолютно безоплатные показы на Потемкинской лестнице. И, видимо, вот эти показы сделали известным Одесский международный кинофестиваль, наверное, во всем мире, потому что аналогов Потемкинской лестницы нигде нету. И второй день – это такое якорное явление нашего 15 фестиваля. Кинотеатр звучит так пафосно. Да, показ да открытый кинозал на потемкинской лестнице и э, ланжероновский спуск то есть по-прежнему мы тоже там выстраиваем полноценный кинотеатр со светом, звуком, совсем, совсем. Он полностью во весь размах Ланжероновского, спуска. Большой кинотеатр Стелла Артуа. То есть каждый день безоплатные показы для всех тех, кто будет в это время в Одессе. Каждый день наши звезды, актеры, режиссеры будут на Ланжероновском спуске беседовать, отвечать на вопросы зрителей, которые соберутся. Они будут представлять фильмы, отобранные ими специально для этого вечернего показа лучший выбранный ими фильм из своей фильмографии будут объяснять почему они выбрали именно этот фильм для этого вечернего показа и после фильма отвечает на вопросы общественности это такая тоже традиция традиционными показы вечерние стали но и особый показ состоится 15 июля тоже ставший традиционными это такой музыкально музыкальный показ фильма фантомас которому в прошлом году было сто лет фильм 1913 года но мы покажем более новую версию этого фильма, которому 50 лет. В 2014 году исполняется в главной роли Жан Марев в роли Фантомаса. Фильм в сопровождении диджей Сейшена э, от диджея в радио «Менталь». Это очень интересный будет такой перформанс. Мы тоже стали его делать каждый год, уже несколько лет подряд. В свое время, если вы помните, мы начали с группы Aesthetic Education, которая показывала совершенно потрясающий перформанс под фильм «Антенна», который мы привезли из Роттердама. Потом дальше следовал в следующий год группа Дахбраха Браха под фильм Довженко Земля. Вот эти вот музыкальные перформансы раз в сезон фестивальный мы делаем на Ложжиловском спуске. Все вот такие два таких масштабных явления фестивальных у нас есть. Один на Потемкинской лестнице, второй день 12 июля в 9 часов. И каждый день на Ложжиловском спуске в 21.00 открытые показы, абсолютно безоплатные. Так что те, кто не успеют или по каким-то причинам не смогут посмотреть фильмы На наших фестивалях дворці ліф в Рудна, в кінотеатрі «Родина» можуть вечором о 21.00 посмотрите абсолютно бізоплатна лежало на скам спуски. Ви зачепили питання фінансування? Знаю раніше допомагали з фінансуванням одеському фестивалю ночною мірою із державного бюджету, і так само там у вас були спонсори серйозні ТАС допомагали вам цього року. Як як складається взагалі бюджет фестивалю? Чи є там державні кошти? Чи тас вас далі продовжує підтримувати? Чи ви якось по іншому будували бюджет? Да, ну понятно ситуация. То есть в прошлом году за прошлый год мы не получили тоже финансирование бюджетного, и в этом году, естественно, нет, потому что ситуация в стране такая, что никто и эту тему даже не трогает, и это понятно, в этой, сейчас не до этого. Вот. Но тем не менее, с нами остались очень многие наши партнеры, которые помогают фестивалю. Наш генеральный партнер, неизменный спонсор Группа ТАСС, помогает нам и сейчас, то есть, как и всегда, все пять лет поддерживала нас. Вот. И ну мы приобрели очень многих других симпатиков симпатика фестиваля, которая понимает, что сейчас сложно очень время и помогает ну, буквально как бы собирать, как я уже говорила, народный фестиваль, потому что его нужно делать. Его нужно делать. Фестиваль, бюджет мы ну, кардинально очень урезали, пересмотрели. Очень многие программы пришлось как бы сократить, но не профессиональная секция. То есть все максимальные усилия сейчас и средства брошены на поддержание профессиональных секций фестиваля. Они остались на самом высоком уровне, то есть ничего не пострадало. Все профессиональные секции, скажу, даже еще больше, как бы, ну, то есть мы их усилили. Например, мы увеличили в два раза премию за питчинг, мы больше отдали средства победителям на work in progress от МАУ, то есть там 3000 долларов на перелеты. То есть какие-то вещи, которые нужны для поддержания, например, премия за лучшую актерскую работу – 10 тысяч. И какие-то вот эти вещи мы не урезали, наоборот, увеличили. Урезали мы полностью российскую программу по понятным причинам, потому что нет никакой ни коммуникации, ни общения. Для того, чтобы она состоялась и была, нужно, во-первых, коммуникации и общения с органами, Министерством культуры и все остальное. А по понятным причинам и этого общения и коммуникации нет, и не может быть. Ну и, соответственно нужно э, иметь и фильмы, и общение, и организационные моменты. этого всего нет по понятным тоже причинам. вот, поэтому, то есть этой программы у нас в этом году не будет вот. А, ну, а... Там еще у вас гости были крутые, я не позволю вам про них не сказать, в том числе члены жюри просто какие-то знаки абсолютной особистости, потому что это есть люди, которые приезжают смотреть кино, а есть люди, которые идут смотреть кино и подивиться на людей, которые это кино в их уявлении уособляют. Да, а с гостями это отдельная, спасибо, Саня, за вопрос, с гостями это отдельная сложная такая ситуация. Мы понимаем, что ситуация непростая для приглашения всех гостей, но мы делаем все, скажем так, на грани возможного и невозможного. Очень приятно, что посольства сейчас идут навстречу, и та ситуация, которая сложилась до легитимизации ситуации в Украине, сейчас в период такой правильной отепели уже. То есть посольство Британии и многие другие посольства сейчас уже идут навстречу и а, максимально делают режим благоприятствования для приезда в Украину и в Одессу. И мы с этим работаем, работает с этим и Одесса максимально делая всевозможные там, обращения и общения с Министерством иностранных дел э, европейских стран для того, чтобы гости, в первую очередь гости фестиваля, э, спокойно приезжали и приезжали к нам, потому что мы всегда принимали более, гостей из более чем 45 стран э, в Одессе. Э, за период 4, 4 года у нас побывало более 4000 кинопрофессионалов. Э, это огромное количество людей из 45 стран, которые мы хотим принимать по-прежнему. Не хотим, чтобы были какие-то переживания о нестабильности ситуации в Украине. И это мы снимаем ежедневно, это работает команда для того, чтобы у них не было никаких переживаний и сомнений, у нас все спокойно, нужно ехать к нам. Вы просто показываете сами... локации, свои места? Показываем ЖВД. локацию, показываем место, объясняем, что ситуация стабильна, что в Одессе как бы ну все спокойно, и э, чтобы они не переживали, и задействуем для этого коммуникацию через посольство. И есть уже очень хорошие позитивные сдвиги, так что я думаю, что э, пока что, ну то есть идет очень хороший хороший фидбэк от всех режиссерских групп, которые приезжают с международной конкурсной не было программы. Было такое, что сказала, я боюсь, я не приеду. Конечно было, конечно а. было, но отказов а. нет. Ага. Отказов нет, это приятно. Поэтому на сегодня вся международная конкурсная программа, фестиваль фестиваля гала то есть будут представлены режиссером, актерам, которые не отказались, не отказываются приехать к нам в Одессу, представляя свои фильмы. А актеры это восхитительно восходящая звезда европейского мирового кинематографа, который будет приезжать э, даже из дальних стран. Я скажу, что это и Япония, и Исландия, и Чили. Ну, то есть это и не только ближняя, но и совершенно дальнее, и глобально дальнее зарубежье. Поэтому приятно, что, несмотря на ситуацию, которая сегодня есть, э, к нам едут э, из очень далеких стран э, в Одессу, к нам едут и будут представлять свои фильмы. Поэтому уникальная возможность пообщаться э, с восходящими звездами мирового кинематографа, В рамках Одесского міжнародного кинофестиваля именно в п'ятий юбилейный год вона остається і остається очень серйозною і такою знаковою. Ну <реку> і на останок запитання до вас, залі таке більш глобального характеру сюди, святоглядне. Навіщо кіно? І що може дати кіно в тій ситуації, коли насправді дуже багато проблем в інших сферах, коли це зовсім не так, як хотілося б в цій країні? Навіщо саме само зараз говорити про кіно і далі продовжувати цим займатися? Тому що де, ну, дехто пропонує просто відкласти, поки що забути про те, що у нас є мистецтво, про те, що у нас є там кінематограф, музика і займатися тільки тим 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 всі зараз займаються. На дуже важно, а, uh, бути регентним на 115 а uh, симпатикова детско міжнародного кінофестиваля, який уже сказали о том, что кино им нужно еще в 2013 году. Я надеюсь, что их количество возрастет а, в этом году и будет возрастать дальше, потому что для нас, конечно, бенчмарк это Торонто, где 340 тысяч человек mm -hmm. посещают, мы все-таки хотим двигаться дальше. А понятно, что это наш, ну, то есть наш а, такой идеал, к которому мы хотим стремиться, но а, всегда приятно, что есть к чему стремиться. Это один момент. Ну и видя количество лайков в Фейсбуке, которые постоянно а, растут, и тысячи людей, которые хотят чтобы фестиваль происходил и постоянно э, пишут нам и ждут новостей и откликаются очень позитивно на все новости которые мы э, постим на, в социальных медиа то есть мы понимаем что фестиваль просто нужен сейчас то есть как воздух и плюс киноиндустрия киноиндустрия которая только начала подниматься и возрождаться это тоже очень важный знак для того что нужно не останавливаться потому что сейчас киноиндустрии очень важно сделать две вещи сейчас нужно понимать, что они сами ответственны за себя. Сейчас нужно просто взять, э, взяться, э, взять и э, отвечать за все происходящее самим, что если они сами ничего не сделают сейчас для себя, мы поможем нетворкингом, поможем советам, поможем этими контактами, которые у нас есть, потянем частных инвесторов, подскажем, кто на Западе может инвестировать не деньги, но нужно просто взяться и отвечать за свое будущее самим, потому что не ждать помощи не от бюджета. Ситуация сейчас в Украине крайне тяжелая, и она, видимо, ну, то есть простой не будет в ближайшее время, поэтому все можно сделать, но нужно просто занять очень проактивную, на позицию и мы в этом им максимально поможем. Ну и плюс концепция фестиваля – это интеллектуальное кино для широкой аудитории, это развивающее, развивающее кино и для молодежи и для, в общем-то, для широких слоев населения. Это правильная концепция, которая помогает правильно развиваться и думать. Это, видимо, то, что нужно нашему обществу сейчас, которое уже понимает, куда нам двигаться. И эта концепция очень соответствует духу сегодняшнего времени. Дуже дякую вам за те, що даєте, даєте людям кіно більше кіно за гроші, не за гроші, але ви дозволяєте рухатись ці аудиторії. Ну одеський фестиваль насправді це те, про що ми ймовірно далі будемо говорити в ефірах громадського телебачення. Нагадаю нашим глядачам, що Вікторія Тігіпко, президент Одеського міжнародного кінофестивалю, була з нами, розповідала про те, що найцікавіше.